После того, как мы полностью покрасили фасады с голыми женщинами в молочные и синие оттенки, мы оставили все просыхать примерно на 3 часа, а далее взялись за декор своими руками. Например, из этой ветки получится в будущем декоративный светильник. Спустя 3 часа возвращаем фасады на место. Синие решили полностью расположить внизу, а молочные сверху. Самый любимый этап – декор. Натягиваем леску для тюля, отпариваем тюль, простынь, подушки и далее все вешаем. Последние манипуляции, давайте вспомним, как наш домик выглядел до, а так этот кухонный уголок стал выглядеть после. Вот этому скучному месту точно не хватало панно, которое мы сделали своими руками. Голую женщину на кровати закрыли красивой картиной. Обычная палка превратилась в настоящий светильник. Столовую зону тоже преобразили. Добавили скатерть, ковер и мелкого декора. Ну и как вам получившийся результат?